Вещи, которые мы обычно не можем найти, нашли при приезде. Это точно. Никак не могла их найти, когда они были мне нужны. А теперь... Кусачки для ногтей. Эй, Телефоны. ты что, их нельзя выбрасывать? Но какая от них польза? Они ведь такие старые. Слушай, давай оставим их на память. Мам! Они сейчас... Ай, Эй, иди сюда. если не используем, нужно выбросить. Не надо спрашивать. Подожди, что ты выбрасываешь? Дай мне посмотреть. Давай. Ого! Сколько пыли. Вентилятор, который в детстве купила бабушка. Почему он все еще здесь? Больше 20 лет прошло. Хуно, ты должна его выбросить. Зачем ты его протираешь? Проверю, работает ли. Не нужно, он точно сломан. Ну вот. Вот так. Раньше все делали на совесть. Все еще работает. Чтобы купить его, твоя бабушка собрала яйца более чем с 30 кур. Продала, заработала 100 юаней и купила. Да. Приятно подуло. Ну все, он слишком старый для нового дома. Выбросим его. Я его оставлю. Это подарок бабушке. Ой, если бы твоя бабушка была здесь, то была бы в ярости. Секретарь Ли из деревни Юньмяо. Это глава деревни. Вице-президент нашей компании Иван. Господин, Здравствуйте. очень рад встрече. Добрый день. Это замдиректора, господин Сюй. Здравствуйте, господин. Господин Сюй. Я, брат Лю, давно не виделись. Да, давнее. Здравствуйте. Давненько. Директор Се. Да? А где же Хунду? Ее нет. Да? Где же она? Посмотри на него. Помнит только красавец. Джияо, я представлю его официально. На самом деле Джан наш главный конструктор, а также он и наш партнер. Что? Главный конструктор-партнер? Но вы так молоды. В тот раз я присоединился к брату Лю и его жене. Не хотел беспокоить. Вы заботливы. Ну что вы. Джияо, я представил конструктора Джана, позже представлю и всю команду. Вы познакомитесь. Отлично. Деревня все организовала, я только помогаю. Ладно? Синь-синь? Синь-синь. Ну пойдемте. Я представлю. Лю. Мы приедем на обед. Начинайте готовить. И обязательно вашу рыбу с папайей и курицу. Хорошо, спасибо вам. Директор, я услышала, как Джан сказал, что им необходимо уехать. Неужели? Пусть все обсудят. Успокойся. Думаю, все нормально. Сестра Тю. Да. Когда я отдыхала в Юньнане, я останавливалась там. Они достроили гостевой дом. Деревня развивается. Если бы владелец не заболел, он бы точно не продавал этот дом. Я думала о гостевых домах. Не у всех с ними получается так же хорошо, как у тебя. Ты не хотела бы открыть филиалы? Хондо, а купи его сама. Вместо того, чтобы работать на кого-то, не лучше ли работать только на себя? Я об этом не думала. Разве ты не уволилась? Есть место лучше? Друг пригласил меня в отель, в отдел обучения персонала. Зарплата там ниже, чем была? Угу. Преимущество – нормированный рабочий день. Я не думала о своем бизнесе. Для этого нужна крупная сумма, верно? Тут ты права. Наемным работникам быть безопаснее. А бизнес – это риск.
Алло, еще не спишь? Устал? Устал. Весь день был занят. Ноги гудят, не сплю. Что делаешь? Собираюсь. Не думай об этом так много. Ты сделал все, что мог. Ты очень старался. Результат не важен. Старик Ма тут недавно выложил. Делай добро без вопросов. Ты слышишь? Что именно? Это ветер. Такой сильный. Feeling rushes over me, spills my heart into the field. Кажется, слышу. А у вас как погода? Хорошие. О, дождь начался. Хундоу, дождь идет. На крыше сохнут одеяло, пойдем скорее снимать. Хорошо, мам, я иду. Ага. С мамой разговариваешь? Ну, с кем ты там болтаешь, а? С кем надо? Уже иду. Поторопись. Мне нужно идти, я перезвоню. We close our eyes to feel and smile.就算跌入地平线，也要在这土地里盛开。最渺小的尘埃，也能被你所青睐。 Ты классно поешь! Ты как спичка можешь разжечь жаркое море огня. Мандзюнь, хватит. Я же за рулем. Будущее. Эй! Смотри вперед. Тихо, тихо, тихо. Помни о безопасности. Я взлетаю на сцену на крыльях света, и ты меня заметишь, пусть даже Не щекочи меня! Эй, ты что? Эй! Мандзюнь! Как ты? Ты как? А? Жива? Эй, ты что? Головой ударилась? Ну как ты? Вставай! Ну же! Ты с ума сошла? А? Да что с тобой? Упав за горизонт, я хочу Все еще поешь, да? на земле. Если огонь в душе не погас, боль это не поражение. Мечтать это не грех. Я хочу прожить эту жизнь, не сожалея, не сожалея. Я взлетаю на сцену на крыльях белого света, и ты меня заметишь. Ююй был на скутере с Мандюнь. По неосторожности они упали в поле. Неужели Мандюнь нравится Ююй? Не знаю. Ее дочь уже в университете. У нее что, такая взрослая дочка? Я же ее не видела. Она сказала, что не хотела, чтобы дочь что-то отвлекала от вступительных экзаменов. Но как учеба ее дочери в университете и ее симпатия к Ююю связаны? Имея в виду, на первый взгляд Ююй беден и похож на клоуна. Мандюнь богата и красива, она элегантна, не смотрится парой. В отличие от Хундоу и Се. От нас, да? В ЗАГС. Прекрати. У них случился печальный финал. Да? А мне не нравится этот финал. Читатели просят изменить финал. Ты это сделаешь? Она нет. А ты?
грузовик уже здесь. Давай Ага. пойдем скорее. Машина приехала. Мне пора. Пока. Ну все, пока. Удачно переехать. Ладно, пока. Хорошего переезда. Пока. $3.52. 3.77. 3,42. Зачем потратили столько пространства на один двор? Потратили? Я так не думаю. Мы можем добавить этаж. Нельзя. Нельзя? Ограничение по высоте. Высота может быть только такой. И фасад нельзя менять. Брат Ди, взгляни на это место. Там можно сделать кафе. Ночью проводить вечеринки. Ночью их делать нельзя. После 8:30 тут не шумят. Жители отдыхают. Место так себе. Ограничения. Почему? Бывший владелец перестал вкладывать средства. Думаю, это предлог. И все плохо. Да, Тоже больше деревня положить. есть деревня. Мы не можем взять эту землю. Кто этот хулиган? Ты что? Зачем камень бросил? Шутка. Шутка? Я пойду домой готовить. Какой лучше? Помоги мне выбрать, а? Да все. Опять. А? Ты снова там? Вечно в телефоне. Ходить со мной по магазинам скучно? Я просто читаю. Ай, как скажешь. Ну, хотя бы мы переехали. Если тебе нужно в Пекин, поезжай. Да я уже от тебя устала. Я обещала Кэсинь, что дождусь ее ребенка. Она через месяц рожает. Ага. Что ага? Еще не скоро. Разве это плохо, что я рядом с вами? Вот скажи-ка мне, ты недовольна нынешней работой? Ну, нормально. С 9 до 5 вечера. Я думаю, что ты много ленишься. Сейчас сложно найти работу, так? А ты не проявляешь рвения. Будь я боссом, не наняла бы тебя. Мы редко видимся. Я тут ненадолго, а ты устала. Нельзя же столько бездельничать, так? И папа о том же. Да, он бы молчал. Даже с больной спиной будет работать, пока не рухнет и не сможет встать с кровати. Он все еще хочет стать владельцем своего мини-маркета. Осторожно. Вот так. Зачем столько туалетной бумаги? Да что вообще люди могут об этом подумать? А где мама? Мама пошла смотреть ремонт соседей. Каких соседей? Моей одноклассницы. Она купила здесь квартиру. А кто именно?
Ли Юйлинь. Мы сидели друг за другом. Ты о ней не говорила. Считала ее шумной. Кстати, там тебя посылка из Юньнаня. Отправитель по фамилии Се. Се Джияо? Кто он? Сельский плейбой. И что там? О, Сливы. как много слив. 2 коробки. Когда же мы их все съедим? Спасибо за персики. Он внимательный. Ответил любезностью. Смахивает на каламбур. Хорошо. Отнесем их на кухню. Давай. Вот, принесла воды. Спасибо. Можно сесть? Пришла. Сяочунь? Да, Джияо. Отъезд во рту, все пройдет. Отлично. Ты заботливая. Я не просто красотка, конечно. Ладно, начнем нашу встречу. Для начала давайте обсудим план развития конюшни на 3-й квартал. Есть 3 основных аспекта. Что ж, на сегодня это все. Вперед! Есть еще что-нибудь? Ничего, можете идти. Тогда пойдем. Не ждите меня. Джияо, мы Пока. уходим. Пока. Счастливо! Пока. Удачи. В чем дело? Еще что-то? Знаешь, у тебя сейчас сильный стресс. Ну что ты? Да на тебе просто лица нет. Значит, это все из-за проблем с книжным кафе? Не совсем так. Я думал, все идет гладко, а сейчас тишина. И решение по кафе неизвестно. Беспокоюсь. На гостевой дом тоже мы не нашли покупателей. По правде говоря, это не имеет к нам никакого отношения. Ты им помогаешь. Действуй по мере сил. Сяочунь, но взгляни на всю ситуацию. Расширь свое мышление. Проблему расширением мышления не решить. Не хочу, чтобы ты страдал. Понял, я понял. Иди, иди, иди. Иду. Слушай, ты видел профиль Сюй Хундоу? А что? Что, что-то еще? Да нет. Тогда иди. Сяохулу ждет. Тогда пойду. Ухожу. Давай. Все. Пока.
Как приятно. У вас здесь и здесь тоже узлы, поэтому болит. Их обязательно нужно растирать, чтобы было легче. Вы знаете, у нас в деревне тоже есть люди, умеющие делать массаж, но техника другая. Откуда твой талант? У бывшего мужа болел позвоночник. Я прошла курсы массажа. О, ты потрясающая, молодец. Потерпите еще. Хорошо. Я дома. Сень-сень, ты пришла? С возвращением. Почему такая вялая? Плохо себя чувствую, я простыла. Пила лекарства? Да. Общайтесь, пойду к себе. Ложись пораньше. Пока. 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 А что с ней случилось? Последние пару дней она не ест. Теперь заболела. В деревне что-то случилось, да? Нет. Как я могу не знать о том, что там происходит? Что ж, ну хорошо, хорошо. Аджияо в последнее время странный. Когда мы встречаемся, я зову, а он не слышит. С книжным кафе не очень. Гостевой дом тоже не продается. У них сейчас большой стресс. Язвы во рту директора Си обострились. Ужас. Когда у людей стресс и плохое настроение, тело подает сигнал. Перед экзаменами у дочери долго была низкая температура. Полегчало только после экзаменов. Видно, хорошо сдала. Ну как, самочувствие? Потрясающе. Великолепно. Ощущение класс. Очень хорошо. Спасибо тебе. Ну что вы, Хуюй, дай свою руку. Хорошо. А что с рукой? Сустав болит из-за игры. Полегче, полегче, полегче. Я не давила. Ладно, развлекайтесь, я пойду. До свидания, Счастливо, тетушка. тетя. Спасибо, Маньцзюнь. Не за что. Пока-пока. Помягче, ну что такое? Я же не сильно. Мне же больно. Расслабься, да что ты? Как это? Хватит. Расслабь. Расслабь. Не больно? Да нет. Теперь хорошо. Вот как? Don't know where to go. In the air, my memories flow. Faces in a row. Take a long way home. But all of this remind me to believe no one's there or leave. And all of this remind me to receive life we can see. La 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 la. The sun will rise and fall. La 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 la. It's just another day. La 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 la. The sun will rise and fall. La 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 la. It's just another day. La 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 la. The sun will rise and fall. La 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 la. It's just another day. Друг из Юньнани прислал, но они кисловаты. Спасибо, сестра. Это он. Вот этот. Красивый? Да. Да? Очень жаль, Почему это? что вы познакомились в отпуске. Далеко живете. Эй, смотрела рекламу? Захотелось тебе съездить туда? Думаю, там чудесно. Почему? Местность и атмосфера
спокойные. Я также думаю. Это необыкновенное место. Там нетронутые леса и озера. Время там будто замирает. Напоминает время, когда мы были детьми и гостили у нашей бабушки. Большие белые облака, чистый, свежий воздух и яркий свет. Всегда прекрасная погода. Условия жизни здесь совершенно другие. В том крохотном уголке люди каждый день видятся друг с другом. А видя других, ты понимаешь себя и чувствуешь саму суть жизни. Смысл не в том, чтобы жить в огромном доме и ездить на дорогой машине, а в том, чтобы после обеда можно было поболтать с друзьями. Мы усердно трудимся ради того, чтобы жить куда лучше вне работы. Это чудесно. Теперь не знаю, когда смогу поехать отдохнуть. До замужества каждый год ездила в путешествие. Нань-Нань могла достать для нас скидки для семей сотрудников. И вот я стану мамой. Уже больше года прошло, как Нань-Нань покинула нас. Время летит, как книга, которую листают. Иду. Кто это? Тетушка, это я, Юйлинь. Я принесла вам тыкву. Мама прислала мне несколько из дома. Кто это? Так мило Вчера с в твоей супермаркете стороны. встретили одноклассницу. Она живет рядом, страховой агент. Вот как. Мальчикам можно и немного поозорничать. Тетушка, а где Хундоу? Ее двоюродная сестра приехала. Они были Пойду дома поздороваюсь. Мне пора. Не уходи. Останься. Ну как, шеф? Горячо. Тесто просто отличное, а? Ладно, давай я. Жаль, ты не продаешь баоцзы. Да Было бы нет. так здорово. Хундоу. Ой, Хундоу. А, Иди-ка сюда. Вот свежие баоцзы. Отнеси их Ли Юйлинь. А? Что значит «м»? Она принесла нам тыкву и яйца. К тому же, ты же должна общаться с одноклассниками, так? Не торчи дома, уткнувшись в телефон. А? вот еще. Дочка, ты же была менеджером отеля. И боишься общения. Я зам по кадрам. Ты слышала? Зам по кадрам. Зам она. Я ее отец. Тебя долго не было. Почему? У них дома так шумно. Поднялись на крышу подышать. Пыталась продать тебе страховку. Трудно совмещать работу и ребенка. Не покупай, если тебе не надо. Ты молодая, зачем тебе это? Зачем? Нехорошо, когда бывшие одноклассники пользуются случаем и что-то продают. Ай, не говори так. На новом месте нужны связи. Страховку приобретают у знакомых или у друзей. Так ведь должно быть гораздо надежнее. А это не надувательство? Что ты имеешь в виду, а? Страховку брать не пойми у кого? Как я. Ты ее купила? Для машины папы. Ой, мы же покупаем ее у второй тетушки, жены племянника твоей тети. Надо же. А теперь покупаю Ли Юлинь. Почему это? Мы же одноклассницы, и связи так важны. Мама тут права. Страховку берут только у знакомых людей, а не у кого попало, верно? Верно. Хундоу, Вот скажи, как мне объяснить это твоей тете, а? Я сама. Ты не могла сначала спросить у меня или хотя бы позвонить? Индивидуальная поездка на все включено? Сколько людей?
Больше 20? Количество не проблема, но у нас это впервые. Вот сумма, да, очень хорошая. Заранее готовь гостевой дом. Делай программу развлечений в деревне на эти 3 дня. Кто тебе это поручил? Так совпало. Недавно в супермаркете я встретила одноклассницу. Мы сидели рядом в школе. Поболтали, и оказалось, что живем в одном районе. Одноклассница? Да, все так. Ну так вот. Поговорив с ней там, я узнала, что она классная. Продает яйца и цыплят, еще масло и страховку в соцсетях. У их компании есть льготы для сотрудников. Она спрашивала у них, не хотят ли они что-нибудь купить. Она много зарабатывает. Что ж, спасибо, что помогаешь нам. Я все это обдумаю и отправлю предложение. Хочешь обдумать со мной? Нет, я тогда поздно лягу. Тебе это не нужно. Да, хорошо. Увидимся онлайн в 10. Да, хорошо. Пока. Улыбка от уха до уха. Так, кто это был? Ну, кто? Он такой нерешительный. Расстояние не страшно. Да о чем вы? Мы обсуждаем важные дела. Вот так притворщик. Теперь твой ход. Ну, быстрей. 8. Пэм. Ха. А ты пропускаешь кость. Как это так? Вот значит, как бывает, когда любовь сбивает с толку. Что? Пытаешься отыграться? Да. Так, я хожу. Да, давай. Эй, что делаешь? Она говорит по телефону. Что там? Снова подслушиваешь? Ну да. Верно. У китайцев страсть к выращиванию овощей. В прошлый раз, когда приезжала Сюй Хунми, мы собирали овощи и готовили обед. Это было не только интересно, но и все ингредиенты были свежие и полезные. Например. Да, это хорошо. О чем это она? Она вернулась домой, а сердце-то там. В смысле? Как это ее сердце там? Я не могу общаться с таким болваном, как ты. Быстро ложись спать. Иди. Нет. Прими ванну. Мы договорились, каждый... Хорошо. Мыться. Продолжай. Масло. Добавь. Просто добавить, да? Масло горит быстрей. Нет, ну правда. Не убегай, идем. Мешай. Что? Помешай. Ну, масло брызгает. Ну, конечно, оно может брызгать. Тогда что с этим делать? Побрызгает, перестанет. Разве это не больно? Ты не боишься? А от испуга не больно? О, нет. Добавь соус. Соевый. Соус? Куда пошел? Вот он. Этот, да? Соус. Хватит, ну все. Это на 2 порции. Какой смысл в мужчинах? Сяочунь, привет. Привет. Мандзюнь. Ты уже поела, да? Поела. Вкусно пахнет. Ты ищешь Синь-Синь? Нет, я к тебе. Зачем это? Стой, дай-ка мне. Осторожно, не обожгись. В чем дело? Ну, я слышала, что в детском саду скоро будет праздник. Ты вызвался помочь с репетицией хора в классе Сяо Хулу. Я хочу это обсудить. Ты можешь поставить Сяо Хулу как солиста?
Сяохулу слишком высокая, чтобы стоять там. Но почему бы и нет? Вот смотри, если посередине будет стоять высокий человек, другие сформируют форму крыши. Нет, так не пойдет. Почему нет? Мандзюнь, что думаешь? А? Я думаю, можно. Ну вот, я же говорила. Но солист должен петь лучше всех. А то другие дети не поверят. Потом ей будет тяжело в детском саду. Так Сяохулу хорошо поет? А? Лучше всех? Она готова? 花小鸟飞在蓝天里，花小草长在春天里。你画太阳，我画国旗。祖国，祖国，我们爱你。 Неплохо, да. Уже можешь спеть все полностью. Но послушай, как ее я пою. 花小鸟飞在蓝天里，花小草长在春天里。 Пой. 花小鸟飞在蓝天里，花小草长在春天里。 Стоп. Неплохо, но нужно больше ярких эмоций. Посмотри. 花小鸟， Пой. 花小鸟。 Мама, ты плачешь? Мама, ты сердишься на меня? Нет, у меня голова болит. Мама, ты заболела, что ли? Сестра Цю, ты занята? Я хочу проконсультироваться. Тебе удобно говорить? Сестра Цю, ты не занята? Мы уже говорили с тобой в прошлый раз о гостевом доме и бизнесе. Я не все понимаю. Идет. Тогда расскажу немного о деталях. Помоги его оценить. Без твоей подсказки не справлюсь. Видел? Соевый соус закончился, на завтра точно не хватит. Хундоу! Эй, А? не зови ты ее. Я куплю сам. Ты не видишь, она занята то тем парнем, то девушкой. Она занята делами. Ты подслушал ее разговоры? Да. Ну нет, пусть идет она, а? Она из комнаты не выходит. Скорее, скажи ей сходить. Ну ладно. Хундау! Да, я в магазине. Мама отправила за соусом. Я тут хотела спросить, какая самая низкая цена гостевого дома в деревне? И самая низкая цена за аренду и комиссию. Друг спросил. Ты можешь сказать? Просто спрашивать стоимость неправильно. Пусть посмотрят. Я его видела, отправила фотографии. Они хотят текущую цену. Помоги мне узнать. Ладно. Я сообщу, когда узнаю. Да, не буду мешать. Пока. Ну, поговори со мной. А то мы с тобой говорим только о работе. А о чем ты хочешь? Когда в Пекин? Еще не решила. Ага. Не определилась с работой или с датой? Совсем. Давай о другом. Эй, язвы зажили? Принимай побольше витамина В. Высыпайся. Я знаю. Но иногда люди, поглощенные делом, могут беспокоиться, бояться и быть в смятении. Я думаю, что в этот раз получится. Ты правда так думаешь? Женская интуиция. Женская интуиция. Что ж, я верю. Хорошие новости ты узнаешь первой. Класс. Тогда я прощаюсь. Угу. 听落雨掉进寂静的森林。
水滴悄悄的阴雨潜入了眼睛，世界像一座安静的岛屿，鱼肚白升起悄然无声息，等海鸟轻轻声唤起涟漪，等一缕阳光透过这湖面照进我心里，等有风的时候把帆扬起，云朵的倒影，月色的缺影，满天的繁星，迷失的脚步也慢慢被抚平，四季的光阴，我看见划破长夜的流星，风吹起的时候万里无云，鱼肚白升起悄然